Всем привет! Сегодняшний ролик посвящается тазобедренному суставу, реабилитация после переломов и после протезирования. В первой части данного ролика я вам озвучу основные принципы реабилитации, и во второй части данного ролика я отвечу на все ваши вопросы. Как вы помните, не так давно я предлагала вам задать вопрос по данной теме, так вот сегодня я отвечаю на все ваши вопросы. Также под данным роликом я приведу все ссылочки на все те ролики, о которых я буду упоминать. И также под данным роликом будет оглавление со всеми вашими вопросами. Итак, основные принципы реабилитации тазобедренного сустава. То, что нужно знать, наверное, в первую очередь, это то, что в первую очередь мы восстанавливаем амплитуду движения. Амплитуду движения самого тазобедренного сустава и сустава низлежащего, то есть коленного. Итак, основные движения, которые подлежат восстановлению, показываю вам. Так, ну вроде бы видно меня более или менее. Итак, основные движения, которые подлежат восстановлению, это сгибание бедра 120 градусов, я привожу среднее значение, разгибание бедра 30 градусов, далее отведение ноги прямой в сторону 45 градусов, заведение прямой ноги вовнутрь 40 градусов примерно, разворот бедра к наружу 45 градусов и заворот бедра вовнутрь, это примерно 40 градусов. Если мы говорим о коленном суставе, то есть низ лежащий сустав, который также должен быть восстановлен, проверен в первые дни, это сгибание коленного сустава 140 градусов и разгибание коленного сустава 0 градусов. То есть у вас получается амплитуда движения в колене – это 2 движения, и амплитуда движения бедра – 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 движений в бедре, которые, соответственно, вам нужно восстановить с соответствующими упражнениями. Далее озвучиваю вам основные принципы реабилитации при восстановлении тазобедренного сустава. Я не буду подробно останавливаться на каждом из этих пунктов, но если у вас, соответственно, возникнут вопросы, если бы вы хотели услышать более подробно о каком-либо из озвученных пунктов, конечно же, пишите под данным роликом, я постараюсь снять отдельный ролик. Итак, основные принципы – это в первые 6, максимум 8 недель, это восстановление полной амплитуды движения бедра и колена. Также это выполнение упражнений в первые месяцы 2 раза в день. Соответственно, комплекс упражнений должен состоять из упражнений на восстановление всех тех движений в бедре, которые я вам показала. И если есть проблемы с восстановлением амплитуды движения колена, мы также добавляем упражнения на разработку коленного сустава. Далее это прикладывание льда, минимум это 2 раза в день, то есть после выполнения каждого комплекса ваших упражнений. Следующий пункт – это то, что комплекс упражнений ваших не должен быть более 30 минут, то есть 30 минут, 2 комплекса, 2 раза в день. Далее нужно применять основные рекомендации для снижения отека в ноге, ссылочки все под этим роликом, да, и для снижения боли, особенно после перелома. Для снижения боли рекомендация – это прием медикаментов так, как вам прописал ваш врач. И вторая рекомендация, наше золотое правило, это прикладывание льда каждые 2 часа в первой неделе, для того, чтобы снизить боль. И также пункт, о котором вам нужно знать, это то, что вы должны выполнять ваши рекомендации, ваши упражнения при боли 5 по шкале из 10. Вот моя шкала,
то есть 0 это у вас совсем нет боли, 10 это максимальная боль, которую вы можете представить. Все упражнения, которые вы делаете, они должны быть на уровне 5 по шкале из 10, то есть это первые признаки проявления боли на лице. Ссылочка о шкале боли также под этим роликом. Также нужно знать, что при травмах бедра, особенно после переломов, частое осложнение – это хромота, которая остается в долгосрочной перспективе. Так вот, если у вас уже прошло несколько месяцев, тем более если 4-6 месяцев и плюс, и вы до сих пор хромаете, обратите особое внимание к укреплению отводящих мышц бедра, то есть это вот эти мышцы, которые стабилизируют ваше бедро во время ходьбы. И также знайте, что при травме, при переломе, при протезировании, при протезировании меньше, в основном при переломе, особенно если перелом случился из-за падения, нужно особое внимание уделить восстановлению равновесия. Равновесие, как мы помним, у нас есть статическое и динамическое. Статическое – это все те упражнения стоя, упражнения на равновесие стоя. Динамическое равновесие или равновесие в динамике – это все те упражнения на равновесие в ходьбе, которые я в том числе показывала неоднократно у себя на канале. И теперь я буду читать ваши вопросы, все те вопросы, которые вы мне оставили на моем канале, да, под роликом, где я вам предлагала задать вопросы. Буду читать вопросы, вот они все у меня на таком листочке собраны. Читаю вопрос и отвечаю на него. Итак, вопрос. Здравствуйте, прошло 5 недель после операции на бедро. Тройной перелом верхней части, средний оскольчатый, перелом внутреннего мыщелка. После операции нога была в прямом положении 0 градусов, сгибалась примерно на 20 градусов. Сейчас нога сгибается на 80, но перестала полностью разгибаться, где-то 10. Ночью болит и бывает воспаляется из-за подвижности во время сна и после ходьбы на костылях. После сидения со спущенной ногой в согнутом положении боли проходят. Дайте, пожалуйста, рекомендации в такой ситуации. В данном комментарии, что я могу дать из первых рекомендаций, мне, наверное, первое, то, что мне не нравится, это то, что у вас нога перестала разгибаться. Вы пишете, что она разгибается где-то на 10, минус 10 градусов. Я так понимаю, что речь идет о коленном суставе, то есть сгибание примерно 80 градусов, разгибание где-то минус 10 градусов. В принципе, я уже неоднократно повторяла, если касается восстановления колена, то следует особое внимание уделять разгибанию коленного сустава, так как всегда сложнее добиться полного разгибания, чем полного сгибания. Какие рекомендации? Это в первую очередь я бы 100% добавила упражнения на разгибание коленного сустава, то есть вы их можете взять из моих комплексов протез колена фаза 1-3 и также из всех тех дополнительных роликов, которые я выкладывала с заголовком «Если колено не разгибается». То, что нога сгибается примерно на 80 градусов, также я бы добавила, я думаю, одного упражнения будет достаточно, да, на сгибание коленного сустава. И также посмотрите движение вашей коленной чашечки, так как снижение мобилизации коленной чашечки также может привести к тому, что нога не будет сгибаться полностью. Далее, при переломе, так как у вас был перелом в нескольких частях, да, перелом вы пишете в верхней части, в средней части, перелом внутреннего мыщелка, то есть перелом в нескольких частях. То, что вам нужно знать, это желательно, очень желательно вам добавить упражнения на укрепление мышц. То, что мы делаем обязательно при переломах, так как, в общем-то, да, если перелом, то чтобы укрепить кость, нужно укреплять наши мышцы. Таким образом, мышца у нас тянет за кость, и кость у вас будет восстанавливаться и укрепляться.
Упражнения на укрепление мышц вы можете взять из комплекса укрепления коленного сустава, так как мышцы, которые я укрепляла в комплексе, когда я показывала укрепление мышц коленного сустава, это, в общем, там половина этих мышц, она участвует в работе и тазобедренного сустава, так когда эти два сустава, в общем-то, у нас это вот два близлежащих сустава. Подытожим к этому комментарию. Где-то примерно 2-3 упражнения на разгибание коленного сустава, одно упражнение на сгибание коленного сустава, посмотреть мобилизацию коленной чашечки. Далее это подобрать 3-4 упражнения на укрепление мышц коленного сустава и тазобедренного сустава. Ну, в общем, вот эти, наверное, основные рекомендации. Следующий вопрос. Добрый день, Надежда. Подписана на ваш канал и использую все ваши упражнения по реабилитации после эндо тазобедренного сустава. Прошу вас разобрать препараты, которые помогают в профилактике остеопороза, а также помогающие скорейшему сращению, консолидации переломов. По поводу этого вопроса, по поводу медикаментов, я, к сожалению, не могу вам посоветовать никакие медикаменты, по той простой причине, что реабилитологи в Канаде, они не имеют отношения к препаратам. Единственное, что мы можем прописывать, это упражнения и, в общем, давать основные рекомендации, но медикаментозной части мы никак не касаемся. Поэтому, что я вам могу сказать по данной теме, да, то есть сращение переломов, это рекомендация, основная рекомендация, которая у нас существует. При переломах особое внимание нужно уделять укреплению мышц, причем укрепление мышц желательно комплекс делать на протяжении года, до года после перелома. То есть схема такая: первые 2-3 месяца мы делаем упражнения 2 раза в день. После 3 месяцев, да, в эти 3 месяца мы добиваемся полной амплитуды движения бедра плюс колено, плюс начинаем постепенно укреплять мышцы. В 3 месяца, если амплитуда движения полная, мы переходим практически полностью на комплекс по укреплению мышц, опять же коленного тазобедренного сустава. Еще 2 месяца мы делаем 1 раз в день упражнения. Получается всего уже 5 месяцев, да, и после 5 месяцев до года, вплоть до года, собачка моя пришла, до года мы делаем упражнения на укрепление мышц бедренного сустава. Это упражнения могут быть 1 раз через день, либо 2-3 раза в неделю по 30 минут комплекс. Получается, с упражнениями ваши мышцы будут укрепляться, за счет укрепления мышц будет укрепляться ваша кость. Следующий вопрос. Здравствуйте, хотела бы больше узнать про реабилитацию после диафиза бедренной кости. Мне 23 года, после перелома прошло 3 месяца, был проведен остеосинтез через колено, побаливает колено после операции. В интернете нет толком информации. Ответ на данный комментарий. В общем-то, я уже упомянула об этом в начале данного ролика. Вам нужно обратить внимание на полную амплитуду движения бедра и колена, да, подобрать себе упражнения. Хотите, подберите из моих комплексов. Протез колена фаза 1-3 – это основные комплексы, которые используются для восстановления коленного сустава. Также посмотрите мои комплексы перелом бедра, либо протезирование бедра, там тоже по фазам, да, вы можете подобрать себе упражнения. И также вам в 3 месяца уже желательно подбирать упражнения на укрепление мышц тазобедренного сустава, опять же, чтобы укреплялись мышцы, укреплялись кости и чтобы не было хромоты в долгосрочной перспективе. Для вас 3 месяца, в общем-то, я бы уже, наверное, посоветовала упражнения 1 раз в день, 30 минут. Это если, в общем, все нормально, нет никаких осложнений, можно 1 раз в день, 30 минут. Следующий вопрос.
Добрый день, Надежда. Меня зовут Ирина. Я из России, Владивостока. Диагноз – закрытый спиральный перелом средней верхней трети левой бедренной кости со смещением. Операция остеосинтез перелома бедра стержнем гамма. Закрытая репозиция прошла 6 недель назад. После возвращения домой вышла на ваш сайт, активно использую ваши рекомендации по сгибанию ноги в колени и по укреплению мышц бедра. Перелом произошел из-за потери равновесия, так как у меня болезнь Паркинсона. У нас говорят Паркинсон, на русском, по-моему, Паркинсон. Теперь боюсь начать передвигаться, боюсь не удержать равновесие и упасть. Мой вопрос: как встать на ноги и начать ходить? Я просмотрела все ваши видео, впечатлилась и очень доверяю вашему мнению. Но здесь вы написали мне прям бальзам на душу, что вы уже используете в моей рекомендации по сгибанию колена ноги в колени, по укреплению мышц бедра. Вы большая молодец, что это делаете. Да, это, в общем, то, что я и порекомендовала в начале ролика. То есть, единственное, еще обратите внимание, полная ли у вас амплитуда бедра, так как вы написали по сгибанию ноги, а вот по поводу бедра, какая у вас амплитуда, вы не пишете. То есть все те 6 движений, которые я показала в начале ролика, у вас уже должны присутствовать в полной мере. 6 недель, да, 6 недель уже желательно. Далее, укрепление мышц бедра. Вы это делаете правильно, то есть в 6 недель. Если, в общем, врач уже вам разрешил, то в 6-8 недель мы можем постепенно добавлять и эластичные ленты, и гирьки, да, утяжеления на ногу. Но перед этим нужно проконсультироваться с врачом. То, что касается переломов, так как перелом в среднем он срастается 6-8 недель. Опять же, до 6 недель не значит, да, что мы ничего не делаем. Мы делаем упражнения, но без веса нашего тела, чтобы не давать нагрузку на ногу, где был перелом. Да, по поводу вашего вопроса, как удержать равновесие и не упасть. Смотрите, в общем-то, наверное, ответ простой. Это то, что равновесие у нас разрабатывается довольно неплохо с упражнениями. Равновесие у нас, то есть 2 вида равновесия, это статическое равновесие и равновесие в динамике. Я бы вам подобрала маленький комплекс из 5-6 упражнений, опять же, на равновесие стоя, то есть статическое, и на равновесие в динамике. Упражнения стоя, это могут быть упражнения стоя на одной ноге, то есть чередуем ногу. Далее упражнение одна нога впереди, вторая позади, то есть упражнение его называют тандем. Упражнение часы, да, то есть вы стоите 12, 3, 6. Все эти упражнения есть в комплексах протез колена, и также есть отдельные комплексы упражнений на равновесие. То, что касается равновесия в динамике, что скорее всего у вас и нарушено, если вы упали во время ходьбы. Упражнения на равновесие в динамике – это все те вариации ходьбы, которые я показывала, то есть упражнения с поднятием, ходьба с поднятием колен, ходьба назад, ходьба боком, да, то есть приставной шаг боком, ходьба с захлестом ноги боком в одну сторону, вправо, влево, да, то есть эти, опять же, упражнения есть у меня в комплексах протез колена, скорее всего, фаза 2 и 3, и также я снимала отдельный ролик по равновесию именно в ходьбе, также дам ссылочку под этим роликом. Поэтому укрепляйте ваше равновесие. Если вы немного боитесь ходить, берите палочку для начала и делайте упражнения на укрепление вашего равновесия в долгосрочной перспективе. Так как действительно с этой болезнью у нас, что мы делаем, да, с болезнью Паркинсона, мы делаем все эти упражнения, как сказать, на раскрытие грудной клетки, да, потому что с этой болезнью очень часто человек начинает зажиматься. То есть все упражнения такие
с участием большой амплитуды движения, то есть на раскрытие рук, на раскрытие ног, плюс мы делаем упражнение на равновесие, плюс какая-то небольшая часть у нас идет укрепление ног, так как ноги – это укрепление ног важно в том плане, что если вы хотите хорошо ходить, не падать, то желательно укреплять мышцы наших ног. Ну, опять же, 2-3 упражнения на укрепление основных групп наших бедренных мышц и коленных мышц. Так, следующий вопрос. Добрый день, у меня двусторонний вывих тазобедренных суставов с рождения. Сейчас мне 33. Один поменяла летом того года, все прекрасно. Сейчас чувствую, уже и другой нужно будет скоро менять. Вопрос, как отсрочить операцию, какие упражнения делать? И может ли это в принципе помочь? В прошлый раз страдала 3 года, теперь, конечно, так не буду, но и операцию не очень хочется еще раз переносить. Спасибо. Вопрос, как отсрочить операцию, какие упражнения делать? Вы знаете, я вам посоветую упражнения на амплитуду движения тазобедренного сустава, причем упражнения лежа, да, то есть чтобы не давать дополнительную нагрузку на ваш тазобедренный сустав, если он тем более уже болит у вас. И я вам посоветую упражнения на укрепление основных мышц тазобедренного сустава, сделать себе такой небольшой комплекс на 30 минут и делать эти упражнения 1 раз в день, либо 1 раз через день, через 2 дня. Для чего? Для поддержания амплитуды движения в тазобедренном суставе и для поддержания силы в тазобедренном суставе, так как если у вас будут крепкие мышцы, то это будет убирать частично нагрузку с вашего сустава. Можно ли отсрочить операцию, если уже болит, то есть если есть уже какие-то разрушения? Боюсь, что мой ответ будет нет. Скорее всего, операцию совсем, может быть, отменить я бы не рекомендовала. Можно попробовать отсрочить, да, опять же, с упражнениями на укрепление тазобедренного сустава. Следующий вопрос. Доброе время суток, Надежда. У меня в феврале был перелом в левой бедренной кости. Установили титановый стержень. Все было в норме, но споткнулась и пошли проблемы. Не могу встать на костыли, не разгибается колено. Встану на костыли, тянущая боль в паху, и нога не достает до пола. Делаю массаж на разгибание колена, упражнения на тазобедренный сустав, но увы. Вы знаете, вот исключительно в этом комментарии я очень редко рекомендую вам обращаться к врачу, так как знаю, что у многих нет возможности обратиться к врачу, либо это сложно, но вот в этом комментарии я вам все-таки рекомендую. Первое, что сделать, это все-таки сделать рентген, особенно если вы мне пишете, что у вас есть тянущая боль в паху, то нужно очень желательно, вернее, это сделать рентген вашей бедренной кости, и потом, если все в порядке, если перелома нет, если просто сохраняется боль, колено не разгибается, да, то прикладывайте лед для того, чтобы снизить боль, воспаление. Колено не разгибается, добавьте себе 2-3 упражнения на разгибание коленного сустава. Возьмите из комплексов протез колена фаза 1-3, то есть все упражнения на разгибание коленного сустава. Следующий вопрос. Здравствуйте, подскажите, возможно ли разработать ногу после эндобедра и коленного сустава более 90 градусов? Я не знаю, 90 градусов вы имеете в виду сгибание бедра, либо сгибание коленного сустава. Но, наверное, ответ будет один. Если нет какого-то особого предписания, какой-то особой рекомендации со стороны вашего врача по поводу того, что вам нельзя сгибать бедро либо ногу выше какого-то градуса,
чего, как правило, нет, да, то есть врачи разрешают полную амплитуду движения при протезировании, то мой ответ да, да, я не вижу никакого препятствия для того, чтобы разработать сгибание коленного сустава на максимум, то есть на 140 градусов, и разработать сгибание тазобедренного сустава более чем на 90 градусов, опять же на 120 градусов. Я вам, наверное, здесь дам такую небольшую рекомендацию, довольно быструю. Очень часто при протезировании тазобедренного сустава действительно снижена амплитуда движения в сгибании тазобедренного сустава. И что я вам порекомендую, собачку мою прикрою, это то, что не забывайте, что при разработке тазобедренного сустава, да, то есть многие, да, все правильно делают там упражнения на увеличение амплитуды движения, там, сгибание бедра, да, то есть отведение ноги в сторону, но не забывайте, что разрабатывать сустав мы также можем за счет движения нашего корпуса тела. То есть простое упражнение на увеличение сгибания тазобедренного сустава, если вот это упражнение вам немного сложно, да, то есть сгибание там тазобедренного сустава лежа, мы начинаем сгибать наш корпус тела, да, то есть это то же самое, то есть вы разрабатываете тазобедренный сустав, но за счет движения верхней части, да, то есть вот такое движение, наклон вперед, возврат, опять же наклон вперед и возврат. Я вам скажу, что вот это упражнение на увеличение амплитуды движения именно в тазобедренном суставе, оно очень хорошо работает. И, в общем, амплитуда движения, я уже неоднократно добавляла это упражнение в случае, если пациенту тяжело нагибаться, да, там, завязывать шнурки. И если не получается разработать движение сгибания нормальными упражнениями, то вот, как правило, с этим упражнением наклоны вперед очень хорошо разрабатывается сустав, только нужно делать, соответственно, да, то есть наклон, мы задерживаемся на 5 секунд и возврат, то есть как мы обычно делаем все упражнения. Поэтому мой ответ да, можно разработать на максимум сгибания и колена, и бедра, не вижу никаких препятствий для этого. На этом все, я ответила на все ваши вопросы. Если у вас остались вопросы дополнительные, если я недостаточно четко ответила, недостаточно полно, пишите ваши комментарии, я, конечно же, с радостью отвечу на них под этим роликом. Надеюсь, что данное видео будет для вас полезно. Прощаюсь с вами. Всем до следующих видео.